На телеканалі, ВІКА підхоплює програма Контакт. Мої вітання. Сьогодні шукатимемо, куди шлях, куди рухатися Україні або нарешті досягти такого омріяного успіху. Своє бачення представить народний депутат України, лідер партії Україна вперед Наталя Королевська, а також другий номер списку Україна вперед, володар золотого м'яча, найтитулованіший футболіст України Андрій Шевченко. Доброго вам здоров'я, панове рада бачити вас у нашій студії. Дякуємо, вітаємо вас. Наталья Юрьевна, скажите, пожалуйста, как пролег маршрут Черкащины? С кем встречались, с кем видели, с общались? Да, избирательная кампания подходит к концу, и все мы вышли на финишную прямую. Мы прекрасно понимаем, как мы проведем этот месяц, сколько людей мы сможем убедить, доказать то, что перемены в нашей стране возможны, что Украина может жить совершенно по-другому что у нас есть колоссальные шансы, возможности, такой будет результат. И поэтому, проезжая сегодня через город Золотоноша, через село Чапаевка, мы встречались там с жителями города, мы общались о перспективах, говорили о том, что сегодня нужно сделать, чтобы в нашей стране жизнь изменилась. Я знаю, що сьогодні зокрема були заплановані зустрічі Андрія із маленькими спортсменами із підростаючим поколінням Черкащини. Чи вдалося їх провести? Кстати, на эту тему хотілося б поговорить, потому что действительно ми выходим на фінішну пряму. Как раз вот головні моменти нашій компанії і нам запрещають сегодня зустрічатися, і не просто зустрічатися, а зустрічатися з молодеж. Мне были сорваны сегодня встречи с молодым поколением. У них было несколько турниров, на которые я должен был приехать. Но менялось время, менялись стадионы, находились всевозможные предпосылки для того, чтобы сорвать. И в итоге они сорвали нам встречи с молодым поколением. А че так вас встречают и в других областях? Чи это в первую такой случай на Черкащине противодействия, перешкоди, встречи? Ну, Но... На удивление, мы проехали всю страну и уже не один раз проехали, и такой ситуации не было нигде, чтобы ну, с молодежью, с молодыми спортсменами, с ребятами, для которых Андрей является кумиром, и, конечно, ему есть, что им рассказать, чем поделиться. И вот взять и просто сорвать встречи и не дать сегодня молодежи пообщаться, Такого мы не видели абсолютно нигде. Но мы понимаем, что чем ближе выборы, тем административное давление, тем страх старых политиков, тем политическая борьба, она набирает все более и более такие серьезные обороты. Поэтому у нас У такими маленькими провокаціями не становиш Наталя Юрівна. До речі, про нову програму. Нещодавно у столиці ви презентували програму Нова економіка, нова країна. І там, зокрема, мова йшла про революцію, про необхідність революції економічної в нашій країні. Будь ласка, чому саме революція потрібна, От коли я смотрю то, що з економікою в страні за 21 рік, год, як у нас. Одному проценту людей принадлежит 80% собственности. Как нам часто говорят, наследство СССР досталось Украине. Говорят, а наследство СССР досталось 22 олигархам в нашей стране, а не досталось народу Украины. И, конечно, сейчас без жестких экономических методов, без жесткого экономического подхода мы не сможем сделать перераспределение благосостояние людей, создать новые условия для развития. Вот у нас за два года кризиса в стране. Кто платит за кризис? Платят простые люди. Женщины платят пенсионной реформой, то, что они работать будут на 5 лет больше. Малый и средний бизнес платит налоговым кодексом, когда их разоряют и отнимают у них последнего. Пенсионеры платят тем, что им копеечную пенсию сегодня дают, на которую даже за свет и за квартиру уже нечем заплатить. Простые люди, особенно в вашем городе, в вашем области, платят тем, что минимальная заработка, да и средняя даже заработная плата настолько маленькая, она меньше, чем во всей Украине на тысячу гривен, тем, что нет рабочих мест. То есть сегодня за кризис, за эту разруху платят простые люди. И в то же самое время, параллельно с этим, у нас миллиардеры выводят миллиарды за границу, у нас члены кабинета министров, министров, миллионеров, имеют 500 миллионов денег на расчетном счетах сегодня в своих банках и на своих депозитах. В то же самое время у нас грабятся все государственные предприятия и забирается все в частную собственность. Что нужно сделать? Нужно перераспределение сделать. Кто заплатит за кризис? За кризис должны заплатить богатые люди. За кризис должны заплатить олигархи. И поэтому мы предложили принять те законопроекты, принять те меры, которые позволят. Хочешь увести деньги в офшорную компанию – Заплати 15% в государственный бюджет. 53 миллиарда увели за год долларов. Вот если заплатите, пожалуйста, 10 миллиардов будет в бюджете Украины. Дальше. Получаете дивиденды. Заплатите налог на дивиденды. Дополнительно 3 миллиарда в бюджете Украины. Получаете сегодня депозиты миллионные чиновники. Держите на счетах. Заплатите за это налог. Таким образом мы посчитали что можно сконцентрировать сегодня 100 миллиардов гривен ежегодно в бюджете Украины. Это реально тот ресурс, за счет которого можно поднять пенсии, за счет которого можно поднять заработные платы. Вот именно в таком экономическом перераспределении, в справедливой экономике, в выполнении тех законов, которые будут сегодня поддерживать социально незащищенных людей, мы видим элемент такой экономической, ну, кавычках сказать, революции. А вы думаете, той будущий склад парламента, говорят, что он будет не такой уже очень демократичный, позволит провести вот такую вот революцию, не на користь тех людей, которые сидят в парламенте? А состав парламента будет зависеть от людей, в первую очередь, за кого люди проголосуют. Вот у вас есть сейчас шанс, есть возможность. И я вас очень прошу прислушаться к этому, не голосовать за тех же самых, за кого вы голосуете уже не первый раз. За тех, кто обещал, и ни разу не сделал. За тех, кто приходили уже не раз во власть и ничего так и не изменили в нашей стране. А с каждым годом становилось жить все хуже и хуже. Я прошу вас, дайте нам шанс, дайте шанс новому поколению политиков прийти и показать, что можно в нашей стране жить по-другому, что можно реализовать новые экономические идеи, что можно сейчас Украину вывести на действительно достойный уровень развития в мире. И тогда, безусловно, Ви зможете оцінити наші дія. От коли бачать бачачи з екранів телебачення ваші ролики, борди, де ви говорите, що реально мати пенсію в 500 євро, зарплату в 1000 євро, все одно віриться, але не дуже. <рес> ну, ми правильно ми. сказали. Ну, давайте спомнімо: 20 років тому Польща. поляки що діяли, їхали в Україну, покупали гвозді, утюги і завідували нам в якій ми процвітаючій країні живемо. Прошло 20 лет. Знаете, какая минимальная зарплата сегодня у поляков? 1300 евро. Минимальная зарплата. И пенсия минимальная 700 евро. И что вы думаете, что у них две головы, четыре руки, шесть ног? Не замечали? И я не замечала, потому что они за эти 20 лет смогли сделать серьезные экономические перемены. Они выгнали всех старых политиков, тех, которые еще с Советского Союза переползли в свое время и позанимали себе властные кабинеты, дали возможность новому поколению лидеров, людям, которые получили хорошее образование, которые знают, как применять новые технологии, знают, что значит создавать рабочие места в своей стране, построить новые экономические условия. Так вот, в Украине, в нашей стране, потенциал на порядок выше, чем в Польше. И возможности у нас в несколько раз больше, чем было в Польше. И поэтому я считаю, что мы должны для себя поставить за цель европейский стандарт. 1000 евро заработной платы и 500 евро пенсии. Это реальность. Да у нас полэкономики сегодня в тени. Только легализовав уже работающую экономику, мы уже сможем поднять в два раза пенсии и заработные платы. А если еще легализовать ту коррупцию, которая сегодня по карманам чиновников, то еще поднять. А если привлечь инвестиции, создать рабочие места, то, знаете, тысячи евро проскочим, не заметим. Главное, нужно в это поверить и объединить усилия для достижения единой национальной идеи. И этих товарищей, которые не дают нам этого достигнуть и добиться, и которые кричат, что это все фантастика, потому что, конечно, фантастика сегодня для старых политиков поднять людям пенсии и зарплаты. А что, они воровать тогда будут? Сейчас же они это все воруют, поэтому нет ни пенсии, ни зарплат. Конечно, нужно их... Убрать з влади. а за скільки реально це зробити? Прибрати їх з влади і от такі от пенсії почати жити краще? Ну от ми посчитали, наша програма реалізується від двох до сіми років. Тобто середньому період реалізації та п'ять літ. На тих підприємствах, де сьогодні політи нормальна обстановка. и нужно только там, государственное стимулирование и поддержка. Для этого достаточно два года. Вот мы были в Луцке на предприятии, посещали в Луганске предприятия. Мы прям с ними сидели, и бизнес планы считали. Если брать предприятия, которые более в таком тяжелом экономическом положении находятся, для этих предприятий нужно, конечно, там от 5 до 7 лет. А для уровня, чтобы средний показатель сделать по стране, для этого нам достаточно вот 3-4 года. Вот в таком режиме мы планируем уже выйти на такие Є стандарт. Ну, досить оптимістично. Ви згадали у своїй відповіді про нових політиків, яким треба дати шанс. Я так розумію, що це і Андрій Шевченко. Андрію, до вас питання. Ну, зважаючи на всі ваші спортивні досягнення, мабуть, ви плануєте саме цією сферою опікуватися і в майбутньому парламенті? Звісно, я як спортсмен зробив все для своєї країни, щоб її знали і уважали во всьому світі. Сьогодні я прийняв для себе рішення йти в політику. И прежде всего в Украине нужны изменения. Изменения должны коснуться не только политики, не только экономики, но и прежде всего спорт. Потому что для всех не секрет, что за 20 лет жизнь украинцев с 52 миллионов людей сократилась до 46. Поэтому мы все должны сделать для того, чтобы наши дети имели возможность сегодня заниматься в нормальных площадках. Мяч, площадка и турник должны стать для них более доступными, чем сигареты, алкоголь и наркотики. Зрозумело. А каким чином можно это все реализовать? Прежде всего, партия Украины вперед был разработан план. Вот у меня семь главных приоритетов этой программы. Я могу вам несколько зачитать. Они Конечно. очень важны, потому что, э, вот, например, один из таких приоритетов ⁇ это превратить физкультуру и спорт в, в экономически успешную сферу. Э, это нам позволит сегодня создать 290 тысяч рабочих мест, увеличить финансовое, финансирование физкультуры и спорта до 7 миллиардов, сделать систему управления украинским спортом прозрачной и эффективной. зробити фізкультуру і спорт одним із пріоритетів державної політики України. Гарантувати на державному рівні пропаганду здорового образу життя. Важливо, безперечно, і головне, щоб відомим спортсменам, які вже досягли щось своєму житті, не заважали зустрічатися із підростаючим поколінням, якому треба показувати приклад. Наталію Юрівно, а скажіть, будь ласка, я знаю, що ви звернулися з офіційним листом до керівників опозиційних сил, зокрема, це батьківщина. Була удар, аби згуртувати зусилля на майбутні на виборах саме 28 жовтня, щоб можна було захистити результати. І також ви пропонували єдиного мажоритарного кандидата, наскільки мені відомо. Чи дійсно це так, і чи маєте ви офіційну відповідь керівників? Я вчорась з Арсенієм ценюком. Еще раз обратила внимание на то, что у нас будет одна победа на всех и одно поражение на всех, если выборы будут признаны в Украине недемократическими. Потому что задача сегодня добиться, чтобы каждый голос человека, проголосовавшего, был правильно посчитан, и чтобы каждый человек был уверен, что именно тех, за кого он голосовал, и будут те в парламенте. А для этого нужно объединить усилия. На избирательных комиссиях, во время подсчета голосов, в ночь выборов, чтобы каждый человек, там, наблюдатель знал, нам нужно правильно провести э, подсчет голосов. Не продал свое право, не э, подыгрывал власти. Потому что задача ведь одна – это победить на выборах. Все, другое нет. Потому что мы можем долго говорить об экономике, о том, как живут сегодня люди. Я ни одного человека еще в стране не увидела, кому нравится то, как живет он сегодня. И чтобы он хочет еще следующие пять лет так же жить. Поэтому задача на выборах победить и отправить партию власти в отставку. А чтобы победить, нужно защитить голоса, нужно сегодня защитить комиссии, нужно объединить усилия. Для того, чтобы победить, нужно в мажоритарных округах победить политическим силам. Для этого нужно оставить одного кандидата от всех демократических сил. И мы готовы со своей стороны поддерживать самых рейтинговых кандидатов и добиваться, чтобы именно на каждом мажоритарном округе побеждал представитель демократических сил. То если я вас правильно поняла, то вы готовы пожертвовать своими мажоритарными кандидатами на пользу той самой оппозиции, удару? Ради победы всегда нужно жертвовать. А то у нас некоторые думают, что победа это такая, знаете только награда. Нет, это еще и серьезная борьба, это еще и нужно жертву принести, чтобы добиться результата. Поэтому мы готовы пожертвовать и кандидатами на мажоритарных округах, мы готовы предоставить право представления в комиссиях только для того, чтобы это была победа а не был процесс участия. Я так смотрю иногда на наши оппозиционные силы, что они войну партии регионов объявили, а сами уже думают, как в плен сдаться. Так вот, в плен мы сдаться не позволим. Будет борьба и будет победа, и будет результат. Как вы думаете, они как-то выдрагуют и подпишут с вами угоду? Чи... Да мы не собираемся ни с кем ничего подписывать. У нас за 20 лет столько лет всего, столько раз всего подписывали. Вот сейчас они уже по 40 кругам договариваются. Я говорю, нет, 40 это мало, 225 должно быть округов. Что значит 40 округов? И что с этими 40 округами потом делать? Нам нужно большинство в парламенте. Это 225 округов. Вот по 225 округам нужно сегодня договариваться. Надеюсь, что у них хоть раз в жизни не от слов перейдут к делу. Наталья Юрьевна, а вы инициировали в Верховной Раде створение следующей комиссии, которая бы расследовала фальсификации, возможные фальсификации на выборах. Расскажите, что поможет это действительно защитить голосы выборцев? Я не верю, что есть какое-то чудодейственное средство, которое за нас решит все проблемы. Я как экономист, как много лет человек, управляющий предприятием, знаю, что нужно все средства применить, из них выбрать самые эффективные, и тогда получится добиться результата. Так вот, Следственная комиссия парламента ⁇ это один из хороших инструментов, который может сейчас уже заниматься расследованиями нарушений. Это и скупка голосов, как мы знаем, сейчас идут речка сеятели и шариконадуватели. Это и такой административный ресурс, как мы сегодня увидели, когда, ну это же нонсенс, детям не дать встретиться с их кумиром. Это вообще такого себе представить никогда не могли. Это когда идет давление на учителей, на врачей, когда им в административном режиме заставляют идти агитировать и работать только на одну партию. Вот эти примеры сейчас должен был расследовать парламент. Но ну, у меня впечатление, что в парламенте там никому не интересно, чтобы выборы были честными. Там все думают, как у друга у друга украсть голоса и на этом воровстве потом победить. А с кем планируете объединить усилия в будущем парламенте? че уже разглядаете их? Возможно, соратников. Можете, ну, Прежде всего, э, мы никогда не будем объединяться ни с партией регионов, ни с коммунистами, ни с партией свободы. А, конечно, в парламенте для нас все демократические силы и э, партия Удар, я вижу, мы можем найти общий язык. То есть вы не будете конкурентами с Виталием? Нет, конечно. Ну, я думаю, что кто лучше в спорте знает, чем Андрей и Виталий. Два человека, которые сделали больше, чем все политики в нашей стране. Для нашей Украины. Да, да прославляя Украину в мире. сама ваша политическая сила славится новыми обличьями, которые вы ведете в политику. Я действительно горжусь тем, что у нас сегодня единственная команда в Украине, в которой нет ни одного человека, кто когда-либо работал бы в нашей коррумпированной исполнительной властью. И когда нам говорят, что у вас недостаточно политического опыта, я отвечаю, что я горжусь тем, что у нашей команды нет опыта, как красть бюджеты, как красть государственные предприятия, как заниматься этой политической трескотнй и постоянной войной политической. Вот этого опыта у нас нет. У наших людей есть опыт, как побеждать, добиваться того, чтобы имя Украины, имя страны нашей звучало на весь мир. Есть опыт, как создавать рабочие места, как привлекать инвестиции, как лечить детей, потому что лучший врач, врач, кардиохирург, известный на весь мир, Илья Емец, у нас отвечает за реформу здравоохранения. Роман Васько, один из лучших ректоров в Украине, сегодня отвечает у нас за систему образования. Поэтому мы смогли объединить тех, что никогда не были в политике, а сейчас понимают, что пришло время брать на себя ответственность. Дякую вам за эту розмову. На жаль, наш эфирный час не впына добегает до конца, тому мая это буквально пихвало иночкой звернутися до телеглядачів Черкащини. Конечно, мы просим вас нас поддержать, дать нам возможность, дан шанс на то, чтобы действительно изменить ситуацию в нашей стране. Мы вас не подведем, поддержите нас. Украина вперед. Дякую, На этой оптимистичной ноте мы ставити ставить крапку.